Потом делал зарядку, приседание. <р Dartmouth> <sevent cook> <organizational> И был у него верный конь. И так любил он своего коня, что даже целовал. А потом конь его. А потом он коня. А потом конь его. Садился он на коня и начинал танцевать. Know, Остановились они в чистом поле, а навстречу им принцесса. Девочка-студентка, сладкая конфетка, милые глаза, громкая моментка, легко Девочка-студентка, сладко не пряется. Не эта девица. Кто? Татарская царица! лил Иван от такой красоты, слез коня, дал одно колено, протянул к ней руки и запел сиренаду. Я буду руки твои целовать, и я стану грустью в твоей, и Нам никто не посмеет мешать И не отнимет у нас этих дней Я буду твои целоваться. И только хотел поцеловать он принцессу. Вдруг разверглись небеса, В тучи стали гуще, и появился он, злодей Кощей. Достал свой меч леденец И кощей свой кинжал Тоже достал И завязался бой не на жизнь, а на смерть И нападал Иван на кощея и нападал Кощей на Ивана. И бились они три дня и три ночи. Надоело Ивану, достал он свой кольц 45-го калибра и пристрелил Кощея в голову. не падал кощей. Перезарядим Ивана Бойму. И снова. Упал кощей без памяти на сыру землю. А Иван Поднял возлюбленную на руки и убежал в далекие края. А подошел к кощею, наклонился и поцеловал. Крест кощей. Поднялся кощей. Обнял коня крепко-крепко. Еще крепче. И поженились они в тот же день. Горько! Горько! Vai, garça!